Это не помеха. Это так живет нынче Россия в режиме реального времени, когда политологи из Москвы, глубинку я имею в виду России, по утрам комментируют, что повестку дня или что, чем нам жить. Чем живет Москва и чем живет глубинка. Я считаю, это важная сейчас тема, и реплику неделю посвящаю этому. Вот идет, значит, сейчас таратор, а на компьютере радио КП, когда обсуждаются, задаются тренды. Москва шумит по поводу переговоров в Стамбуле, из которого понятно, что, собственно говоря, речь даже идет не о прекращении войны, а о том, как жить дипломатам в Соединенных Штатах, возвращение там числа консуль, самолетом, чтобы можно было летать не добиться, чтобы удобно было им, москвичам. И вот если впечатление, которое оценивать мне часто бывающих в глубинке страны, то люди давно поняли, что в Москве на провинцию положить. Да и, собственно говоря, остальная глубинка страны тоже как бы кладет, и судя по той же статистике, которая вылетает с радиоэфиров, на 120% возросло число бронирований отелей на майские праздники. Ну, я бы тут, конечно, сейчас отключусь, а может быть, пусть будет фоном, вот таким своеобразным фоном реплики недели «Голос Москвы», называется, для глубинки. Я хотел бы про другое. Я смотрю, вот особенно сейчас на новые территории, которые присоединились к нам, живут там где. Знаете, сколько повар сейчас в ДНР зарабатывает? Смена 5000 за одну смену. Раньше было где-то 1500. Соперничество в регионах новых идет между, скажем, уже городами. Мариуполь, допустим, в ДНР считает, что он будет городом номер один, а ДНР, значит, Донецк, с каких херов вы будете номер один, если мы страдали больше, чем вы в течение всей войны продолжающейся. Горловка наблюдает на то, находясь под бомбежками, которые дроны летают даже уже за жителями. Вот видите, человек, за ним летит дрон, охотятся, охота на людей идет. Это вот такой диссонанс. Москва, значит, посольские дела укладывает, значит, какие-то новые проекты с Америкой, а глубинка находится в состоянии войны. И я бы сказал, отчасти нищеты. Разговоры про рост заработной платы в глубинке – это ложь. Платить люди хотят, жизнь дорожает больше, а компании себе позволить не могут, потому что налоги не снижены. И потому такие компании, как Gloria Jeans, которая в Ростовской области появилась, я стрим хочу на завтра этому посвящу, в пятничный. Тому первому магазину, который был, это единственный магазин, который шьет на всю страну, да и за границей, известен своей одеждой для подростковой молодежи. Где девается молодежь? Он закрывает все свои магазины, он уходит, производство сворачивает и уходит в Вьетнам. Нет, Китай не скажу. Как раз Китай его и заместит. Потому что сейчас все расчеты и разговоры. Вот китайцы придут, вот китайцы, значит, завалят Россию товаром. Братья не заваливали. А я про другое. Что каждый сейчас имеет по существу это 1500-2000, в зависимости от тысячи рублей расхода в день. ЖКХ съедает от 5000 и выше. Зарплата 35, от силы 40. Вот и посчитайте, что плюс приработок, если глава семьи старается, приработок какой-то до сотни, может быть, и догоняет, я совершенно не верю в это дело никак. Но ситуация как раз обостренной цены, которая падает и повышается в рознице. Вот последний индекс. Яйца опять выросли в цене. Москва уже по этому поводу ничего
ничего не говорит. Заметьте, Мишустин, пример, даже и слов не оговаривается, что будут завозить, спасать рынок. Нет, пусть будет. 120 самая низкая цена за десяток. Это уже делается вид, что нормально. Набиуллина рассуждает о возможном повышении ключевой ставки, но говорит, что инфляция уже почти стабилизировалась. То есть цены тоже падают. Это где они падают, Москва? Они не падают, они растут в цене. И раскол населения однозначный на очень богатых и уже очень бедных. На фоне дружбы Соединенных Штатов и шороха, который обваливает на население столицы на такую интригующую новость в мире, подтверждается тем, что народ смотрит и говорит: что же вы Курскую область до сих пор не освободили? Карусель. Такая жизнь в провинции, который пытается задрить информационным полем голову, а люди, отбиваясь от всего этого, думают, как прожить до конца месяца. Пасха ведь совсем рядом. Россия готовится. Геннадий Лисов, реплика недели. Встретимся в следующее воскресенье. Пока.